Доброго дня, шановні телеглядачі, прихильники баскетболу. У студії Андрій Шахов. Та сьогодні у мене у гостях гравець київського будівельника та кандидат в збірну України Денис Лукашов. Доброго дня, Денисе. Здравствуйте. Впино накаплю в хорошому сенсі слова. Шукати свої шанси в атаці саме під щитом Денис Лукашов. Лукашов тим часом буде пішити ще два. Лукашов Три бали! Кашов гарячий. Сьогодні 19 плюс 5 нього. В даному випадку Денис Лукашов відчуває, що він може брати ініціативу в нападі. Він впевнений у китках, у проходах. Человек работает, это видно. Не просто там какие-то цифры. То есть эти цифры подтверждаются конкретными действиями, его игрой. А вообще он как бы разыгрывающий, разыгрывающий должен как бы задача разыгрывающего организовать игру команд. То есть то, что с Южным он забил 23 очка, это как бы хорошо, но он вместе с этим и раздал как бы передачи, 7-0-8 передач раздал, да. То есть это немножко показывает как бы, на то, что он уже как... Э, ну, скажем так, на грани того, чтобы состояться как действительно игрок. Но опять же, нет предела совершенства, ему надо работать, организовать команду. В принципе, я считаю, что Дэн как бы, с ней справляется. То есть с Южным, получается, он потянул немного, забил несколько бросков. То есть это, это, это очень здорово конечно, хотелось бы, чтобы вместе с ним еще там пару-тройку человек, которые лидерами являются между командой. Ну, почему лидеры? Потому что они игроки сборной. Априори они должны быть лидерами. Или кандидаты сбора. Они должны быть тоже как бы решать. И он действительно, он задатки не очень хорошие разыгрывает. Самое главное, чтобы он не останавливался. То есть я думаю, что тренер вполне может на него рассчитывать. Но, опять же, это не значит, что ему человеку дается карт-бланш, и он будет творить всякие непонятные какие-то вещи. Ну, я думаю, что как бы с каждой игрой он будет становиться опытнее. И оно придет как бы усовершенствование. Ну, если есть, меня мне придется совершенство, я думаю, что он действительно может вырасти действительно классно мало. Одразу ж таке запитання. Збірна України зіграла на чемпіонаті світу. Молодіжна команда зайняла призове місце на молодіжному чемпіонаті Європи, а чемпіон минулого сезону зіграв на найпопулярнішому турнірі Європи у Євролізі. Що це прогрес українського баскетболу? Я думаю, так. Да. Начнемо, мабуть, з найбільш глобального события – це виступлення нашої збори на чемпіонаті світу. Первый раз в истории наша команда попала на соревнования такого уровня, как бы. И ну, где-то не повезло, наверное, им в первую очередь из-за нехватки опыта, наверное, в том, что как бы, если на чемпионатах Европы ребята уже играли, выступали, приблизительно знают, что это такое, то сейчас они окунулись абсолютно. Другая атмосфера была. Наверное, где-то они были чуть не готовы психологически, хотя, ну, как бы никакого волнения не было, где-то, может, еще доля везения. Ну и, конечно же, помешала травма Сергея Гладыря, одного из лидеров сборной, на которого очень сильно рассчитывали перед чемпионатом мира. Все это, наверное, вылилось в такой, можно сказать, негативный результат. Хотя я был уверен, что наша команда выйдет из группы дальше. Что же касается будивельника, то, конечно же, это тоже плюс для украинского баскетбола. Впервые такое событие в нашей стране. И я считаю, что как Для первого сезона вони доволі таки достойно смотрелись. Ну, К нам приїхали такі гранди, як ЦСК, Барселона, Фенербахче. есть люди, зрители не мали можливості ходити в живу і посмотрети, що це таке. Ну, розпочнемо з чемпіонату світу, який пройшов у цьому році. Майк Фратело викликав гравців з досвідом, також молодих гравців. Однак все ж таки цього досвіду, як ви вже казали, не вистачало. E, може з групою не повезло? Була чемпіон світу, чи та й чемпіон півні, Південної Америки збірна США? Ну я не можу сказати, що з групою не повезло. Да, був явний фаворит всього чемпіонату світу, збірної США. Останні команди були всі крепкі, всі сильні, Ну, не сказати, що були команди якісь зв'язки. Да? Може бути, ну от, мабуть... Чуть-чуть они были уверены, что смогут обыграть, и где-то этого не хватило. Но чемпионат мира отличается от чемпионата Европы, да, потому что на прошлом чемпионате Европы наша сборная была как сюрприз, где-то темная лошадка, и все ожидали такого прогресса от нее, такой игры. А на этот чемпионат мира уже ехали наша сборная ехала как команда, которая заняла шестое место на Европе, и к ней готовились и понимали, что если она заняла такое высокое место, соответственно, эта команда что-то из себя представляет. Соответственно, совсем другое отношение было со стороны соперников. Однако, если были самые суперники, соперники, какая причина того, что сборная Украины не смогла выйти из группы? Я же говорю, наверное, в первую очередь это нехватка опыта, где-то где-то, ну и вот я сравнивал э, первое наше выступление с Майком Фрателло на чемпионате Европы в Литве э, 2011 года и это и выступление чемпи на чемпионате мира в этом году тоже нам буквально не хватило какой-то разницы очей а где-то где-то чуть мы не поняли с кем ну, наверное нужно сыграть значительно серьезнее там где-то ну, наверное свою долю везения забрало. Опять же травмы Сергея Гладыря. Это игрок, который стабильно приносил команде свои очки, и потерять такого игрока ну, уже на старте чемпионата, конечно, это было так тяжело для команды, поскольку, как оказалось, да, равноценной замены мы все-таки не смогли найти. Ну, збірна України вже зарекомендувала себе на міжнародній арені. Чи можливо той факт, що ми будемо боротися у майбутньому за медалі не тільки у Європі, але й ще й і чемпіонатах світу? Та будемо взагалі проходити на цей чемпіонат? Ви знаєте, за останні роки збірна зробила великий прогрес в плані всього, мабуть, в плані організації. В первую очередь, конечно, хотелось бы отметить, наверное, Александра Анатольевича Волкова, президента федерации, который смог организовать и, самое главное, найти достойное финансирование, поскольку еще буквально лет пять назад это были, наверное, ну, не очень хорошие условия, это были старые базы, где разломанные кровати, сейчас же сборная перешла совсем в другой уровень, то есть очень качественная организация. Мы Живем, тренируемся в хороших залах, есть хорошее питание, форма. Ну и, конечно же, приглашение иностранных специалистов, таких как Майк Фрателло и его помощников, которые являются действительно профессионалами. К примеру, тренер по физподготовке, который работал со сборной Италии, и он ездит с семинарами по всему миру. Конечно же, ну, уже совсем другой уровень подготовки идет к чемпионату Европы, к чемпионату мира. Я думаю, что если все будет дальше продолжаться, конечно, сейчас в наш, нашей стране чуть тяжело из-за ситуации, но если будет дальше финансирование, и я думаю, тот план, который был не намечен, то все возможно. Я думаю, что и дальше будет команда показывать достойный результат. Это касается первой национальной сборной, или також? У Она, же, нас заняла третье место на чемпионате Европы в этом стала главным открытием турнира? Ну, они заняли третье место в дивизионе Б, это чуть-чуть ну, другое, конечно, так... но, конечно, это неплохой результат, поскольку год назад еще наши сборные повылетали в дивизион Б, что не очень хорошо. В этом году они вышли и, ну, они достойны, по крайней мере, играть в дивизионе А. Ну, вот я же про это и говорю, что сейчас они вышли в дивизион А, то будут себя зарекомендовать как совсем новая команда, которая будет на что-то уже претендуваты я думаю да поскольку развитие шло может не такими высокими темпами но развитие шло опять же хорошая школа в днепропетровске южном все это дает свои плоды и сейчас смотришь молодежи очень много есть из кого выбирать если раньше у нас там было условно 15 человек то сейчас конкуренция значительно выросла есть новые люди новые игроки которые уже хорошо подготовлены начинают с детства их обучают правильно и ну, в любом случае, это не стоит все на месте. Да? Уровень растет, плюс нужно ехать в дивизион доказывать просто им уже, что они чего-то Однако международный опыт – это главная критерия, за которой выкликает гравцов в национальную сборную Майк Фрателло. Он на молодежь не очень ставит ставку, правильно? Вы знаете, я не могу так сказать, поскольку вот в прошлом году, например, вызвали э, Сашу Мишулу. Он не играл до этого в сборной национальной. И он в первый же свой сезон поехал на чемпионат Европы и очень хорошо отыграл. там В этом году вызвали Святослава Михалюка, который, э, по большому счету, у него не было даже опыта выступ, выступления в Суперлиге. Соответственно, Майк Фротелло заинтересован в привлечении молодых баскетболистов. Я знаю, что неоднократные попытки были вызвать э, Леня. Из Америки сюда, но ну, поскольку у него там травма, что-то не получается. Ну, Майк Фрателло делает ставку на молодежь. Я же говорю, по словам Александра Анатольевича Волкова, был большой проект развития, подготовки всех сборных в будущем. Я думаю, что они придерживались этого плана. Не знаю, как будет сейчас, поскольку ситуация очень сильно поменялась в стране. Це стосується міжнародних національних збірних. А внутрішній чемпіонат України з баскетболу також є, сві... має свій розвиток. Суперліга розвивається. Появилося багато конкурентів на перше місце. Та взагалі команди виходять до європейських турнірів, а чемпіон грає у Євролізі. Ну, Нужна, мабуть, судити по прошлому году, коли будивельник попал в Євролігу. І це, мабуть, був пик развития Суперлиги. В этом году, опять же, из-за ситуации в стране нестабильной финансовой очередь, в финансовом плане клубов, наверное, уровень Суперлиги упал, поскольку сократилось количество легионеров. Нашим клубам не разрешают играть в Еврокубках. Но Суперлига не стоит на месте. Все эти годы она развивалась, привлекались качественные иностранцы, как тренера, так и игроки. И Будивельник достойно проявлял себя в Еврокубке, сначала дойдя до полуфинала, на следующий год уже попадает в квалификацию Евролиги. Опять же, южненский химик достойно выступал в своем первом сезоне в Кубке УЛЕБ. Якщо взяти той факт, що легіонери зараз відійшли від чемпіонату України, то може сприяти це на руку українцям, вони можуть отримати свій ігровий досвід, вони можуть отримати свій шанс проявити себе? безусловно, это молодим парням, яким, мабуть, десь не хватало шансу, і проявити себе в Суперліги. Сейчас же для них прекрасні можливості, є достаточно ігрового времени. Уровень Суперлиги упал, но э, есть тренера, заинтересованные дать им возможность, чтобы показать и свою работу, и показать всем, что украин, украинские игроки могут играть. Просто нужно правильно подходить к этому, правильно воспитывать, и потом, конечно же, давать шанс себя проявить. Так было в 2008 году, когда был кризис. То есть, когда массово уходили легионеры, даже посредине сезона там, В то время выстрелил БК Київ, і, наверное, це був перший пример, що українські игроки не все таки не настолько плохи, як вони говорили. Їм потрібно давати шанс, потрібно займатися доказывают, І тоді доказують, що вони Суперлиге. грають вот Дуже цікавий момент. На чемпіонаті світу не зіграв жоден гравець, чемпіона України будівельника. У минулому сезоні на Євролізі не жоден українець не проходив до основної п'ятірки. Айнерса Багацкіса. Тобто грали всі американці, латвійці та литовці. Українців у Євролізі не було помітно. Багацький зробив акцент на добрій грі чи на прояві українців якось не зрозуміло. Я думаю, що тут все в комплексі. Ні для кого не секрет, що, мабуть, українських гравців відповідним соответствуючим уровням Єврокубки либо ж Євролі дуже мало. Артур Дроздов, который был в команде, но его преследовали травмы. Есть Сергей Лещук, который выступает стабильно в Валенсии. Да? Он не будивельник, но он играет там, он показывает, что он находится на этом уровне. Но, наверное, на наши игроки еще не готовы выступать на в столь серьезных соревнованиях. И он, наверное, ждал, как когда они начнут себя проявлять. То есть, Ну от візьмемо будівельник. Команда у минулому сезоні, як я вже казав, проявляла свою ініціативу у сторону легіонерів. Зараз же команда абсолютно змінилася, грають основні українці та вже гравці збірної України. Зараз українізація пішла. Чи цей будівельник може на щось претендувати у Європі? Сложно сказать, но, безусловно, клуб к этому стремится. Я знаю, что на протяжении многих лет они заинтересованы, чтобы в команде играли как можно больше украинцев. Но уровень, на данный момент уровень игры на украинских ребят не соответствует. Ну, они могут частично где-то выполнять роли, если, если клуб участвует в международных соревнованиях. Но ну, я думаю, что сейчас это даст еще больше толчок для развития молодежи, которые ну, они могут себя проявить и показать, что если не останавливаться, постепенно-постепенно они могут выйти на этот уровень. На данный момент, к сожалению, мы немножко уступаем, и это нужно признать. А в чем это проявляется? В том, в отсутнности талантов, или недоверы тренера? Нет, талантов у нас достаточно. Мне кажется, основная наша проблема ⁇ это пробел, который существовал в детском баскетболе в свое время, нас, возможно, где-то неправильно научили, все-таки мы нас обучали в тот момент, когда распался Советский Союз, и спорт, наверное, переживал не лучшие времена. Сейчас же с открытием новых баскетбольных школ, как Днепропетровский, привлекаются новые тренера, квалифицированные тренера. И они начинают заниматься по-другому молодежью. Они с первого дня им показывают, что и как нужно делать правильно. Баскетбол точно так же, как и прогресс не стоит на месте. Появляется что-то новое. Все меняется. Меняются правила, меняется обучение игроков, подготовка игроков. Соответственно, нужно за этим следить. И нужно приглашать, наверное, квалифицированных тренеров, поскольку талантов очень много. Мы выходим на новый уровень, так? Я думаю, да. Ну ось зараз українські команди не вийшли у Єврокубки, їм заборонили там грати. Однак, все ж таки, повна українізація пішла. Та декілька легіонерів ще у якихось командах вони присутні. Це відсутність міжнародного досвіду у цьому сезоні піде на користь українській суперлізі, чи вона сконцентрується на розвитку власних клубів та власних школ будівництва? Ну, я думаю, что в целом уровень Суперлиги, наверное, упадет. Но здесь, скорее всего, пойдет толчок в развитии молодежи. То есть это полезно будет в первую очередь для детей, для развития украинской молодежи, которая в дальнейшем, я надеюсь, что заменит легионеров и, возможно, даже будет уезжать куда-то в европейские чемпионаты. Все-таки, ну, ни для кого не секрет, сейчас уровень Суперлиги упал. Молодіжні школи баскетбольні вони зараз їх все більше і більше. У кожній команди суперліги є своя молодіжна школа. Чи вона вже прогресує, чи треба почекати декілька років? Ну процес на підготовки ребят это дело не одного дня, не одного року. Нужна чітко вистроєна система підготовки. наверное, в первую очередь необходимость квалифицированных тренеров, поскольку если не будет хорошего тренера, соответственно, не будет нормальной подготовки. У нас достаточно много людей, хороших, талантливых, высоких, все, но ну, их нужно просто правильно обучить. Даже когда легионеры приезжали в нашу страну, они говорят, посмотрите на ваших ребят, они все такие рослые, вроде умные, но где-то не хватает им просто элементарного обучения, элементарной техники где-то. може бути якіхсь-то движень, яких їх просто не навчили. Можливо, вони не виноваті в этом, просто в своєму віці їх нужно было этому научить, но они пропустили это и, соответственно, виливається в то, що вони не можуть грати на определённому рівні. Можливо, ще сприяє той факт, що рівень баскетболу вин... не на тому рівні, який потрібен в країні, тобто він не популярний, він не може конкурувати з футболом, який є спортом номер 1. Безусловно, с футболом, конечно, конкуренция не выдержит ни один вид спорта Украины, поскольку на данный момент у нас не транслируется ни одна игра чемпионата. В принципе, мало освещается в новостях, что происходит в баскетбольном мире. И опять же, вот Должен был быть чемпионат Европы, да, с этим... Да, в 2015 году. Да, в связи с этим были проекты постройки новых детских площадок. Все это, ну, сейчас, конечно, уже не актуально, но нужно строить какие-то детские площадки, поскольку, если ты хочешь пойти поиграть в футбол, у тебя нет проблем, да, в, каждом, в каждой школе есть какая то баск... футбольный стадион, да, а хороших баскетбольных площадок, наверное, по пальцам можно пересчитать. Ну, навіть така подія, як Євроліга, коли будівельник, до будівельника у гості приїжджала чемпіон Іспанії, Барселона або чемпіон Франції Нантер, та й різні клуби, ще Фенербах, ще Партізан. Це все ж таки не набувало такої популярності. Коли ЦСК приїжджав, до Барселона був аншлагнув у Палаці Спорту. Так. Да, ну, я думаю, що это в першу чергу за счет реклами і це щось нове в нашій країні, Да? Не было ничего подобного, и, наверное, людям было интересно. Я надеюсь, что и в дальнейшем будут клуб будивельник, либо же другой какой-то украинский клуб будет участвовать в Евролиге, потому что, ну, действительно это качественное зрелище, это ничем не уступает той же Лиге чемпионов, либо любому другому виду спорта. Это тоже интересно, это также захват, ну, поскольку даже если брать чемпионат э, Испании, да, там собирается большое количество людей, а на игры Евролиги просто аншлаги, там залы заполнены, у них, огромные, у них огромные деньги выплачивают за трансляцию, то есть у них растет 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 интерес к баскетболу в целом, и Евролига постоянно устанавливает какие-то новые-новые стандарты для клубов, то есть это должен быть минимальный минимальная арена должна быть на 5 тысяч. И все, ну, все к этому идет. Я надеюсь, что наша страна не будет отставать То есть, глядачи приходили подивитися на суперника, а не на свою родную команду? Ну, к сожалению, наверное, да. Они больше приходили посмотреть на гранды европейского баскетбола. Ну, я думаю, что на противостояние с ними тоже. Ті європейські журналісти, котрі переїжджали з командами сюди до нас, до будівельника у гості, вони задавалися питанням, чому команда, яка може конкурувати з європейськими клубами, яка заробила дві перемоги у Євролізі, чому вона отримала таку непопулярність, чому її не приходить та потрібна кількість глядачів, яка буде штовхати команду вперед. Я думаю, що це проблема в популяризации, опять же, нет никакой трансляции абсолютно по телевизору. Если выйти сейчас на улицу и спросить, какой чемпионат проходит, вряд ли кто-то даже сможет назвать там первую пятерку команд Суперлиги, потому что нет информации по телевизору в первую очередь, нет никакой рекламы нужно этим заниматься, и тогда люди потянутся и будут ходить. Ну, не повна відсутність телетрансляції. Все ж таки, деякі спортивные каналы показывают центральные матчи туру та головні, головної команди країни. Ну, показывают, но, опять же, это не те каналы, которые смотрит большинство людей. Большинство людей смотрит каналы, какие-то развлекательные шоу. А чисто спортивний, ну, не всім, к сожалению, цікавий. Ну, може, це тому, що немає якихось відомих людей, які будуть вкладати кошти у баскетбол, відкривати нові канали, відкривати нові команди, які будуть вкладати гроші у інфраструктуру. Тобто, баскетбол начебто у різних кругах популярен, його люблять, але немає людини, яка буде його проштовхувати вперед. Так, да, без сумнівів, звісно, для того, щоб добитися чого-то. какого-то результата либо популярности нужно вкладывать деньги, к сожалению, сейчас в баскетболе с этим проблема. Не только сейчас, там на протяжении многих лет это была большая проблема. Все-таки, ну почему-то людям, которые готовы вкладывать деньги, то есть их почему-то не интересует баскетбол. С этим я знаю активно боролся президент федерации, и все-таки он добился того, что было достойно финансирование нашей сборной. Но, к сожалению, Поки що з клубами ситуація обстоїть не очень хорошо. Чи можна якось обійти ту атмосферу, яка панує зараз в Україні, щоб розвивати баскетбол надалі? Чи це буде знову-таки тягнути на дно наш чемпіонат, наш рівень, який начебто починає зростати? Ну, в цілому, ситуація в стране, мабуть, не способствует сейчас розвитку. Навіть спорт уходить на якийсь на план, навіть не на второй. Сейчас в стране конечно, Да, да. И сейчас, наверное, в стране люди думают совсем о другом. Когда идет война, сложно говорить о каком-то спорте. То есть, ну, к сожалению, сейчас, наверное, все идет вниз. Топ, еще наявність Еврокубки в легионеров, мы на скоро побачим? Я надеюсь, что скоро, как оно будет, нельзя это сказать. То есть, опять же, сейчас все все думают только о том, как бы побыстрее закончилась война, и наша страна немножко начала вставать с колен. Ну, я надеюсь, вместе с этим будет развиваться и баскетбол. А вот если взять развитие баскетбола у мы снова вернемся до этого, чи отличается как-то этот развитие от футбольного? То есть, но новые инфраструктуры, или еще что-то нужно? Я же говорю, на данный момент я очень редко встречаю где-то баскетбольные площадки. Если Почему? поиграть в футбол... Почему? Ну, это, это требует, наверное, вливания больших денег. А на баскетбол, к сожалению, не выделяется достаточно денег, чтобы построить бы какие-то новые баскетбольные площадки. Я хочу сказать, что интерес у детей есть, поскольку я... Сам из Донецка. Я каждое лето провожу в Донецке на площадке. Она никогда не была хорошая. Там было всегда то плохое покрытие, то плохие кольца и щиты. Но тем не менее, с каждым годом прихожу и все больше и больше молодежи начинает заниматься. Ну, я иногда прихожу побросать, я не могу, поскольку там бегают дети и бегают подростки, им нравится. Я не могу сказать, что только все сфокусированы на футболе. Просто, наверное, нужно еще и место, где можно было заниматься спокойно. Ну, если играют дети, то уже в будущем это еще Я надеюсь, что это не будет оставаться незамеченным. Ну, ви грали у багатьох українських клубах, які конкурують з будівельником на чемпіонство України, у БК Донецьку, у Азовмаші, у тому ж таки будівельнику. У якому клуби найкраща атмосфера, у якому клубі поставлений найбільший розвиток у чемпіонаті. Ви знаєте, насправді мені повезло, що я грав в таких клубах, які перед собою ставили тільки максимальні задачі. І во всіх цих клубах було очень хорошая организация. Но все-таки, наверное, наивысшая — это БК «Донецк» и «Азума». В том плане, что в БК «Донецк» очень хорошие условия, там создается все. То есть это начинается от проживания, переездов, перелетов, там машин, квартир. У них одна была проблема — это проблема с залом. В Мариуполе, в принципе, никаких проблем не было. Там шикарный зал, и все сделано для того, чтобы просто, ты просто работал, тренировался и ни о чем другом не думал. Зараз у будівельники, вы один из лидеров, вы стали гравцем месяца. чуть сильно индивидуальная майстерність проявляет э, ревню команду у турнирном этапе? Ну, я не могу сказать, что я лидер команды, по крайней мере, я не Ну, один не из лидеров, можно так сказать. Ну, я себя не ощущаю лидером, просто я знаю, что... На меня рассчитывают, и я стараюсь приносить максимально пользу, пользу команде. Я знаю, что на меня рассчитывают тренер, поскольку он приглашал меня, он знает мои способности. И игроки подбирались, наверное, в первую очередь из своего мастерства, что они могут делать на площадке. Соответственно, сейчас у нас очень большая конкуренция за место в составе, поскольку собраны, ну, можно сказать, одни из лучших ребят украинских. Чемпіонаті. І, безусловно, це допомагає нам боротися і ставити якісь високі задачі перед собою. Добре, я дякую тобі, Денисе. Будемо сподіватися, що баскетбол набуде буде такого рівню, як про який нам би того хотілося. Буде міжнародний досвід, будуть українські команди гарно виступати. В ефірі була програма Україна спортивна. У студії був гравець будівельника та кандидат до збірної України Денис Лукашов та Андрій Шахов.